Говоря об одном из самых частых запросов в психотерапии, а именно о тревоге, можно опираться на два известных подхода. Один более классический, к которому приложил руку еще Фрейд, это тревога как феномен, который произрастает из страха, который утратил свой объект. То есть изначально был страх, страх чего-то конкретного. Затем этот объект стерся, заменился или просто куда-то каким-то волшебным образом делся осталось субъективное ощущение страха который просто не к чему прикрепить фрейд подразумевал что найдя причину страха можно будет его как-то проработать можно и от него избавиться однако по последним исследованиям которые были проведены куртом гольштейном он предположил что тревога это совершенно отдельный феномен от страха то есть она не произрастает из страха, она может ему предшествовать, когда общее настороженное, небезопасное самоощущение приобрело объект, и человек начинает бояться. Однако по уничтожению этого объекта не обязательно, что тревога уйдет, поскольку субъективно тревога переживается как угроза всему существованию человека, и угроза не только жизни, но также его моральных ценностей. Близких людей или же того, что он в принципе называет важным. То есть, тут можно подразумевать и работу, и быт, и все прочее. Как же работать с таким феноменом психотерапии? В моей практике эффективнее всего оказывается осознанное обнаружение зон безопасности: мест, где хотя бы на недолго или хотя бы на чуть-чуть тревога стихает есть смысл в исследовании этих мест. Это может быть реально физическое место, или же это может быть состояние тела, организма, настроения и вообще чего угодно. Максимальное изучение этих мест позволит отследить, что же является тем самым заземлением в этом беспокойном море, в том, где весь мир ужасно страшный и в нем ужасно некомфортно. Далее заметив эти места, научившись их ценить и подзаряжаться энергия в них, мы учимся искать новое. Человек сам ищет место, где он может чувствовать себя безопасно. Моя роль в этом — только поддерживать его на этом пути. В таком случае результат борьбы с тревогой может быть достаточно существенным, но длительным.